blizzard warning, which is happening for not only the city of Winnipeg, but a lot of southern and western Manitoba. You'll find the details of what areas are affected at chhnradio.com. That blizzard will end around noon today, and then the skies will actually clear off a bit. Temperatures dropping to -27, extreme wind chill -43. Overnight tonight, clear skies and a low -32, extreme wind chill of -42, and tomorrow sunny and windy again with a high -19 and extreme wind chill -44. Saturday sunny and a high of -9. Your full weather details are online at chhnradio.com. Right now in Winnipeg and most of the region, it's -20 with a wind chill of -38, and again that blizzard warning in effect right now. RCMP are directing people away. Again, I would just stay home right now. If you don't have to be out on the highway, and that means if you're not a tow truck driver or an emergency worker, RCMP officer, I just stay home. Call your boss, say Mike Tom said to wait at home, wait this thing out. Should get a little bit better in a couple hours. Stay tuned to CHVN for all the latest details. If you see anything else, give me a call, 1-877-951-CHVN. A Brood Awakening. Вот такой у нас сегодня шторм. Очень сильный. В Виннипеге. Первый раз, в принципе, наверное, такое я вижу, такой, с таким сильным ветром. Очень холодно. Ну, как бы -19, но на ветру чувствуется как -40. Видимость очень плохая. Много трасс закрыто сегодня. Ну, вроде бы говорят, что это где-то, может быть, утихнет дальше сегодня. Но сейчас утро, почти 9 часов утра. И вот такой ветер. Вау. Как там наши дети в школу пошли, не знаю. Особенно наша меньшая дочка. Ветер очень сильно, не сдуло ли ее. Ух, ну и зима у нас сегодня в Виннипеге. -20 с ветром почти до 90 метров в секунду. Чувствуется -40. Видимость очень плохая. Пробки. Сейчас сижу в пробке. Вот такая она зима. Манитоба, Виннипег. Многие школы закрыты сегодня, особенно за городом. По радио передают, что лучше оставаться дома. Если вам никуда не надо сильно ехать, то лучше оставаться дома. Но мне пришлось сегодня выезжать, хотя бы жену свою на работу завести. Очень такую погоду не очень сильно хочется стоять на остановке, ждать автобуса. Хорошо, что у нас школа рядом, кстати, я даже не знаю, может быть там тоже отменили уроки, сейчас приеду домой, узнаю.